Всем привет, дорогие друзья и подписчики! Сегодня мы с вами, чтобы более подробно познакомить вас с полной линией высокоэффективных средств, специально разработанных для ухода за очень сухой и чувствительной кожей от Garamart. Эти продукты не содержат никаких аллергенных компонентов и настоятельно рекомендуются для людей, у которых постоянно наблюдается очень сухая кожа, сильная экзема или значительное шелушение. Они специально разработаны для обеспечения максимального комфорта и ухода за чувствительной кожей. В эту категорию продуктов входят крем для рук и тела, лосьон для тела, гель для душа и средства для умывания лица, которые рекомендуются людям с экземой и сильной сухостью кожи.